хор цикад. Это уже вечер 2 сентября. Да так громко поют. Небо розовое. Все в розовом цвете. Ой, как красиво. И вот теперь убрали эту. Дуглас распилил полностью все сам. И вот теперь видна наша новая постройка. Пошли туда. И как в окне отражается розовый цвет. Как они кричат, как их много. Самолетик летит. Красоту сейчас люди смотрят, видят с этого самолета. Розовый закат. Красота. Невероятно. У нас тут прямо автопарк возле дома. И вот наши выпили кусочки с там такого неба. Розовое небо. Машинка вымыта ливнем. И вот даже вот в стекле видны розовые облака. Ой, до чего ж красиво. И фонарики уже горят. Хотя еще и не темно. Только-только темнеет, сразу же включаются фонари. Еще один самолет за самолетом летят.
У них, видимо, сейчас брачный период у цикад, то они так и заливаются. Ушел самолет. Ночью поют лягушки. Да так поют, такие хороводы вводят. Все, все. Потемнело резко. Розового цвета уже нет. Все, пора спать. Пора спатки. Спокойной ночки. Сейчас через 5 минут будет уже темно. Все, пошли спать. Заблудился самолет, не в ту сторону полетел. Или он разворачивается. Он сейчас развернется. Вот он развернулся. Вот такой резкий поворот и пошел на нас. Я много раз говорила, в Орландо в год посещает порядка 50 миллионов человек. Естественно, столько самолетов.